Тамара Шашева. Костер. Костер, забытый под золой, не полыхал огнем. Хоть был, казалось, неживой, дремала искра в нем. Гуляка ветер, озорник, проснувшись поутру, губами смелыми приник к дремавшему костру. Спросонья задрожал костер, и, разгоняя тьму, он руки робкие простер в объятия к нему. И грива жаркая огня взметнулась к той поре, как грива рыжего коня на утренней заре. И ветер с ней играл, смеясь, будил ответный жар, огню свою диктуя власть. И вырастал пожар. Он рос и силу набирал без лишней суеты. Огонь убийца пожирал деревья и кусты. Трещали, рушились стволы в его аду горев, и были капельки смолы, как слезы на коре. Забыв укромное жилье и с ужасом в душе, бежала в панике зверье, теряя малышей. Стараясь обогнать беду, спастись бы самому, и задыхаясь на бегу, и падая в дыму. Того виню я в драме сей, тому я шлю укор, кто по халатности своей не загасил костер. Земли родной храня красу, покой лесов храня, ты ради баловства в лесу не разводи огня. Чтоб чьи-то души, не украв, с собою быть в ладу, чтоб искра твоего огня не принесла беду.